что, всем доброе утро, ребята. Недолго мы радовались бесснежным дням. Вот сегодня, например, у нас на улице плюс 3 градуса и валит снег. Не успел растаять, снова валит. Это, конечно, очень печально и прискорбно. Потому что уже, просто земля влагой так перенасыщена, что все, я так думаю, что цветы начнут умирать. Розы вот у кого многолетние цветы. Туи посмотрим, выживут, не выживут. В общем, огородникам в этом году будет тяжко. Приехал домой, вышел погулять с лисичкой. Пойдем сейчас вниз до Виноградной прогуляемся. Посмотрим, как там дела обстоят. Слушайте, такая вонь у нас здесь стоит. Септики у всех переполнены. И что-то, видимо, никто не торопится откачивать их. Видите, все подтоплено. Мы одни, наверное, такие мудаки только, кто качает на нашей улице. Через день, да через 2 дня качаем. Деваться-то некуда, в воде же надо куда-то. Куда-то воду надо с участка убирать. Вот откачиваем септиками. Такие вот дела. Погода называется трындец. Вы не ждали нас, а я приперлся. Правда, уже все, вот у людей настроения совершенно уже никакого нету в связи с этой погодой. Пол станицы затоплено, просто затоплено. Введен у нас в станице режим чрезвычайной ситуации. Вот. Куда ты опять? Посмотри, что. Сейчас Пушок тебе даст по щам. Он даже не торопится под калитку залазить. Эх ты, лиса. Короче, второй день она у меня вот так вот гыкает, кашляет. Видите, что? Как будто кость в горле встала. Я ее вчера в таком экстренном плане перед тренировкой Алисы даже телефон дома забыл. Схватил, повез в ветеринарку. Думал, косточкой подавилась, что ли, или что. Врач посмотрела, прощупала ей гортань. Не, говорит, нормально все у нее. Видимо, какое-то воспаление идет. Такое бывает у собак. Или гельменты. В общем, все необходимые процедуры она провела с ней, поставила уколы, и все, ждем теперь результатов. До воскресенья сказали наблюдать за ней. Не пошел я далеко с лисой гулять, вон дошли до Виноградной, там все хорошо, все в порядке, все сухо. Не идем далеко, потому что вон за ней увязался этот соседский мелкий пес, который попал под машину. Он на одну лапу, видите, прихрамывает. Может попасть еще, поэтому из-за него далеко не идем. Вот только что я ее вычесал, полностью всю вычесал. А она мордой по снегу, и мордой, и вот что это такое, что это значит? Напишите, ребят, в комментариях. Ой, ты такая красивая стала, я тебя вычесал, ты такая красивая стала. Ой. Мордаха. Худеть надо. А? Толстожопка. Стоит на меня, уставилась. Ну иди. Полай. Погавкой. Собаки лают.
Занимаюсь поливкой рассады и убираю бумажные оболочки. Дело в том, что именно на бумажных оболочках у нас появляется плесень. Я не знаю, ребят, с чем это связано. Сама таблеточка здоровая абсолютно. А вот эта оболочка, она вся в плесени, причем в такой зеленой или бывает даже в коричневой. Вот освобождаю потихонечку, сейчас пролью таблеточки. 3 полки сделала. Дошла до самой верхней. Очень много времени это занимает, честно вам скажу. Плюс еще дополнительная работа, вот это вот очищение таблеток. Нужно высунуть аккуратненько, снять, снова положить на место. Очень сложно. Синдичка все пасет лисичку, и Алиса, Синди, смотрите, что сделала. Какое-то украшение на шейку. Синди, ты какая красивая сегодня, какая ты красивая. Это что у тебя? А, любимка. Да, я тут поливаю, поливашки у меня. Вода грязная становится, потому что из шприца поливаю прямо вглубь земли. Ну, не в таблетке, конечно. Где у меня земля, беру прям шприц вот так втыкаю и заливаю воду. Заказала на Wildberries для Синди поилочку, электронный водопадик. Посмотрим, будет сильно шумный или не очень. Маме вчера говорю, закажи своим. Она говорит, да шуметь будет. Будет шуметь или не будет шуметь. Но в любом случае закажем. Надоело просто, ребят, уже включать воду. Постоянно ей нужно включить воду в ванной, включить и выключить, включить и выключить. Все-таки довольна я, что оставила этот костюмчик. Мне он очень нравится. Удобный. И штанишки немного подсели, поэтому нет уже надобности их подрезать, укорачивать. Нравится. А это небольшие покупочки Лёши в магазине. Он купил компотик. Называется он Дживан и Дживан. В общем, очень нравится ему этот компот. Еще он купил элитное масло. Но оно так называется. В общем, краснодарское масло подсолнечное. С дозатором, я так понимаю, в виде пенки. И в маленьком бутылечке. Хотел купить большой объем, но не было. Купил еще сыр. Сыр пармезан. Так, ребят, я уже дома. Бульон у меня сварился. Отделил мясо от костей. Мясо отправляем обратно в кастрюльку. Высыпаем мой суп гороховый. Юля смеется надо мной. Всякие порошки, говорит, ешь. Ну, захотелось мне вот порошочка. Бывает же такое. Кому-то дошик в кайф. Мне вот такой суп пакетированный захотелось. Я даже сюда ничего не добавляю. Ни лук, ни морковь. Ничего. Вот только бульон сварил. И на нем буду готовить. Заправляю Лисюньке кровать. Очень тяжело, если честно. На втором этаже. Вверх-вниз спускаться. Тяжело поднимать матрас. Но мне уже нравится, что получается. Такая нежность. Одеялко сейчас заменим. Одеялка хорошая. Намного толще, чем то, что было у Алисы до. Потом приберусь на столе. Алиса как раз уйдет уроки делать. У нее там, как всегда, творческий беспредел. Как всегда. Каждый день можно делать уборку. Ну, ничего страшного. Пока маленькая, будем делать уборку, а потом вырастет, видя, как я все прибираю, как навожу порядок. Я думаю, что Алисочка тоже будет все делать сама. Ну, я не знаю, я помню, что в детстве за мной все делала мама. У меня было вообще счастливое детство. Меня не заставляли мыть полы, меня не заставляли мыть посуду. Я даже не умела готовить. Вот мы с Лешей начали жить вместе, я даже готовить не умела. Я у мамы спрашивала по телефону, как и что делать. Представляете? Так что ничего страшного, ребят. Вот. Это я к чему говорю? Это я говорю к тому, что многие будут писать, пусть Алиса сама делает, пусть Алиса сама делает. Алиса успеет это все сделать сама. Пусть у ребенка будет детство. Сегодня хочу сварить картошечку. Возможно, сделаю из нее пюре. Воду всегда солю с листом лавровым и с перчиком. Потом, конечно, это все уберу. Но чтобы сама по себе картошка была вкусная. Недавно делала фетучини с куриной грудкой, с грибами, со сливками. И решила в этот раз сделать
не фетучини, а именно картошечку с подливкой. Уже поняла, как нужно нарезать куриную грудку. Нужно ее делать поменьше, чтобы она получше прожаривалась. Грибочки нужно в следующий раз покупать покрупнее. Вот. Почистила картошку, лук, чеснок. Ну и все, в принципе, сливки подготовила. И мало сливок налила в прошлый раз, но все равно было очень вкусно. Мы съели с Лешей все за один раз. Все ножки отрезала у грибочка. Вот. Нарезала грибочки. Ну что, покажу я, что сегодня готовлю. Курочка с грибами, подсливками, лук, чеснок, специи и пюрешка. Еще нужно Алисе сейчас приготовить что-нибудь. Но я начистила картошки, она попросила. Наверное, дранички по-быстрому сделаю. Я уже умею. Так что вот много просто картошки не стала чистить. Буквально 5 картофелин. Ну, посмотрим. Надеюсь, получится все. Вот так. Так. Ну что, пробуй, любимый. Кусочек тут с краюшку подмял один. Ну, я старалась, чтобы курочка все-таки мягонькая стала, но она все равно не мягкая, да, Леш? Надо другую курицу выбирать. Да? Не знаю, мне нравится. Я хочу со свининой попробовать потом. Очень вкусно, очень нежно, прям. Соль нормально? Вкуснятина. Класс? Бомба. Ну ладно, кушай давай. Алиса поела картошечку. Вот столько пюре осталось. Немного курочки. Куриную грудку я сделала не всю. Половинка у меня осталась. Поэтому ее замариновала. Завтра будет готовить Леша. Посмотрим, что он приготовит. Вот, на сегодня с меня хватит. Леша предлагает эту стойку перенести вот в эту сторону, потому что очень яркий свет ночью. Очень яркий. Приходится двери закрывать, и двери закрываем, становится жарко. Нужно либо кондюрик включать, либо нужно открывать окно. Вот. Так, один у нас остался боец черного цвета. Молодец, уже февраль. Его принесли 26 декабря. Я вообще в шоке от него. Он борется за свою жизнь. Борется, да, куда-то в угол ползет. Вот. Лежу, ребят, отдыхаю. Леша говорит: Юля, иди уже приляг. Я помою посуду. Но я половину помыла, половину Леша. Вот зачем я такой маникюр сделала, если я теперь готовлю? Будешь делать чаще. Наоборот, надо отрезать эти ногти длинные. Не надо ничего отрезать. Знаете, что не понравилось в этот раз, что мне сделали? Сделали базу вместо сплошного цвета. Я, знаете, как хотела? Хотела подобрать такой цвет, чтобы не было заметно, как отрастают ногти. Говорю, мне сделайте вот телесный цвет и кончики такие серебристые. Они взяли мне базу, сделали. Хотя нужно было сплошной цвет. Видите, ноготь чуть-чуть видно. В общем, косяк. А так мне все нравится. Очень нежно. Леше понравилось, говорит, так нарядненько. Ну, когда свежий маникюр, он всегда красиво смотрится. Через недельку пойду переделывать. Тон. И сделала вчера еще массаж, спа-процедуры. Сделали мне скрабик. Кожа становится такая нежная. Мне нравится. Что ты снял-то? Где ушки? Ушки эльфа. Должен был уши подарить Алисе еще на Новый год. Ага, я сажусь в машину. Он, значит, меня отчитал, что я леггинсы показала. Какая попа, ты зачем это показываешь? Ну, а что не так? Сидит в этих ушках. Что классные леггинсы, Короче, я Леш. их забыл, эти уши подарить еще на Новый год. Тут нашел в бардачке, думаю, надо одеть, да приехать домой. А Юля говорит, нет, поедем за кофе, поэтому я снял. Да. В магазин я не пойду в этих ушах. Вот. Просматриваешь, да, все-таки видео наши? Ну, так я не знал, потому что ты его монтирую, выложила. осторожно, заяц стоят. Я монтирую, а Леша не знает, что я там снимаю. Покажи, он, какая погода у нас шикарная опять. Ну, станица сильно прям, ну, не тонет. Ну, нет такого, У что нас она есть тонет. просто один район в станице. Вот такие вот канавки, но это просто же ливневки, ну, заполненные. Есть один район, где улица Веселая, Демьяна Бедного, да? Веселая, бедная, российская, вот там вот. Ну и близко к рекам, да, Зай? Ерики выходят там из берегов, короче, и все.
Ага, а еще говорят, какие-то рисовые чеки есть. У нас здесь недалеко есть поля. Но это в сторону Львовки. И перед этими полями якобы есть какие-то шлюзы. Вот эти шлюзы открыли сегодня, и вся вода ушла. Да. А что раньше не открыли? А зачем? Не знаю, ребята. Может, нельзя было, просто, может, они там засеяны, там, может, какие-нибудь озимые сидят. Ну, может быть. Мы же не знаем, мы же не И, кстати, разбираемся. вот мы с Лешей подписаны на группу «Северская». И как бы показывает, покуда у людей была вода, да? Ну, максимум по щиколотку, да, Леш? У всех по-разному. У всех, ну, по колено не было. Было. Было по колено в домах? Конечно. Не, у нас... не в домах, на придомовой территории. А в домах? А в зависимости от того, у кого какой фундамент. Вот, например, вот ты идешь, вот старый жилой фонд, дорога выше, дома ниже дороги. Тогда да, И ты понятно. Это представь само себе. собой, Леш, это само собой. Ну, у нас, слава богу, хоть высокий фундамент. Слава богу. Не знаю, я думаю, что мы тонуть не будем. Сейчас снег этот растает, впитается. Да лишь бы новых осадков не было, ты видишь, Да. что опять творится. Ну, такие зимы, Если вот он зарядил глобальное хотя бы там потепление. на часик хотя бы зарядил и успокоится, то нормально. А если он сейчас будет всю ночь, то опять все наполнится. Мгм. Ну что, едем за кофе, потом едем домой. Что-то у меня, мне кажется, мне продуло где-то. Я знаю, где даже. Мы с тобой ехали, форточку открыли. Ты открывала? Но я-то нет. Да, я открывала, и я была без шапки. А что ты сюда паркуешься? Что хочешь взять, Зай? Вот угадай. В аптеке что-то? Ну тебе же надо лекарство купить. Какое? Мне не надо. Надо. Капли в нос? Да, надо. А, ну давай. Короче, Спрей. когда у меня был гайморит, мне мой лор-врач прописал дексаметазон с адреналином, там ампулы просто. Я их выливал в одну емкость, смачивал эти палочки ушные и в пазухи вот так вот вставлял. У меня только кончики палочек торчали вот так вот. И лежал. Это вот для того, чтобы отток потом был вот с пазух. А на севере все лекарства потом, вот дексаметазон, адреналин, стали продавать только по рецептам. Это когда Леша работал на севере, 8 лет он там отработал. Вот. И мне посоветовал Рассказывай. другой лор-врач, говорит, вот полидекс с фенилэфрином. Просто берешь, прям в пазуху заливаешь, Мгм. лежишь, потом переворачиваешь и на другой. И вот она вот пробивает. И Алисочки еще взяли Линекс, чтобы успокоить живот. Но я грешу все-таки на киви. Второй раз уже замечаю, раньше такого не было. Что-то эти киви вообще термоядерные, да, Леша? А высокая кислотность просто повышенная. и всё. Ага. Ну, ела, главное, она их сутки назад. Представляете? Вот. Так что А еще могут быть, знаешь, они напичканные какие-нибудь. Вот могут я быть видел напичканные, это да. еще. А она мне, Вспомнила, так, да? папочка, вы сегодня с мамочкой не заняты? Я говорю, что такое, любимый? Достаньте мне окулель. Я говорю, да пойдем, я сейчас достану. Ага, ну хорошо. Достала, она включила видеоуроки, сидит, что-то бринкает, Вот ты, пробует. батюшки. Но она вчера у меня просила реборнов, чтобы мы с ней снимали видео про реборнов, что-то опять про лялечек, про своих Я вспомнила. говорю, вот мало места на первом этаже, мало. Еще бы Нужно отдельную комнату, да? побольше, Алисеньке комнату побольше, чтобы эти игрушки она могла доставать, что-то там играть. Она же по ним скучает, а в комнату их все не затолкаешь, потому что беспорядок начинается. Да. А если бы отдельная игровая комната, например, была, или у нее комната побольше была, чтобы можно было места для хранения какие-то придумать, то да. А так вот приходится туда-сюда бегать. Ну да. Ну что-то погода ухудшается, да, любимый? Нет, вроде бы небо-то, видишь, стало какое-то просветленное. Да ну. Держать мы укулеле будем, получается, крик на небо, что как ты вот держишь. Значит, смотри, как мы ставим с тобой укулеле. Сейчас с тобой такой момент посадки, да, пройдем. Мы вот эту часть укулеле, мы ставим ее на правую ногу. Угу. Смотри, вот поставила прям.
У Алисочки закончился онлайн-урок. Пришла нам с папой, показывает. Ну, сейчас она стесняется. Или покажешь? Нет, чего? Давай. Сейчас Алиса покажет, что она научилась, как она. Так, подожди. 2 вниз. Ой, блин, я не то сделаю сейчас. Не волнуйся. Да не волнуйся. Так, 2 вниз. Да. Мне, Отлично. короче, надо еще там аккорды повторить. Ну, По- первое занятие аккорды 60 минут. По одной песне, которую я выбрала. Угу. Будете разучивать? Да. Молодец. Так, Хорошо. тогда какая-то песня. 2 подружки Алены Швец. Да. А как ты угадала? А ты ее постоянно, потому что поешь. Ну ладно, молодец. Так спонтанно у нас получилось. Я просто Алисе предложила, давай позанимаемся. Зашли на сайт, на котором можно найти учителя, и сразу же договорились. Папа даже в шоке был, да, Лёш? Я вообще не ожидал, сидел там спокойно, ел свою рыбу. Приходят, уйди, Да. дай скайп. Не, ну мы там, у нас то, что скайпа вообще не было, мы быстренько сделали Ну. скайп, все. Вот, планируем вторник, четверг дома заниматься. Ну, еще согласовываем с учителем. Алисе понравился учитель. Выбирала она сама девушку. Ее зовут Юлия. Леша уже лег отдыхать. Я так и не переставила эту тепличку. Алиса сидит, общается с Настей. Сейчас попьем чаек. Или перетащить ее все-таки. Даже не знаю. Наверное, я перетащу эту тепличку. Потому что невозможно, ребят. Так. И выключать ее не хочется. Не хочу, ребят. Что-то я сегодня устала. Еще вот это состояние такое. Но у меня нет ни температуры, ничего нет. Ну вот как бы только нос заложен и ухо немного не слышит. Мне кажется, что я форточку открыла, когда мы ехали в машине. Я очень люблю нашу гостиную, особенно вечером. Этот кухонный гарнитур, все такое красивое. Мне очень нравится. слишком андроид. Ладно, ребятки, всем пока-пока. Увидимся завтра.